Ну что, доброго времени суток. Представляю вашему вниманию электропривод на медогонку на основе генератора Г414, который устанавливался на тяжелые мотоциклы советского производства. В прошлом ролике я показывал работу этого привода без переделки, так как генератор идет 6 вольтовый. В этом же генераторе уже перемотана катушка возбуждения на 12 вольт. Ну, остальное все тоже осталось, что прошлого ролика подсоединен амперметр, который нам сейчас покажет, что он будет. Э, ну, как он тебя поведет при запуске и всем остальном. Для того, чтобы мы нам было как-то определить, стоит его использовать или не стоит. Ну что, попробуем запуск. 12 ампер. Сейчас мы его запустим в другую сторону, по тормоз Тормоза не делал, по сути он не очень-то нужен, вместе с э, стиральной машиной таймером. Так, переключаемся на реверс поехали в обратную сторону. обратную сторону стоит вращение немного меньше. так. так. Информатор показывает где-то на 1 ампер меньше. Регулировка оборотов работает нормально. Так вот, по итогу, скажем так, после переделки получилось, что э, мощность генератора увеличилась, обороты двигателя тоже увеличились, поэтому нужно будет этот шкил сделать меньшего диаметра. Сейчас там 50 мм нужно будет где-то 30-ку сделать. А так, в принципе, работает неплохо. Единственное, осталось только испытать уже полевых условиях его. И посмотреть, будет он греться или не будет, как он вообще будет себя вести, как он будет работать. Ну а в следующем ролике сейчас сниму, поменяю привод на ГЭС-8. И посмотрим, как он себя поведет.